Всем привет! И сегодня я буду решать окружающий мир с 10 заданиями. 10 заданий по окружающему миру. Давай. Сразу говорю, окружающий мир интереснее всего. Почему так? Потому что окружающая среда очень интересная. Включай. Природа родного края. Ну что? Советую посмотреть это видео. Изучай природу. О, а тут я решала. Куда пойти, чтобы узнать новое о природе? В магазин. Куда пойти, чтобы узнать новое о природе? В магазин. Нет, это шутка. В музей может быть. В каком музее можно узнать о природе родного края? В каком музее можно узнать о природе родного края? В технологическом. В техническом или в краеведческом? В технологическом. Техническом или в краеведческом? Правильно читаю, тут написано техническом. Техническом. Или в краеведческом? В краеведческом. Это шутка. Вот в краеведческом. Давай быстрее, Алиса, делай, не выпендривайся. Выясни, откуда взрослые знают о природе родного края. Нажимай на членов семьи. Нажимаем на членов семьи. Ну, давай тогда вот так. Бабушка учитель в школе. Мама жила на берегу озера. Папа Ходит в походы в лес. А это дочка. Дальше. Он ничего не касается. Звонить в магазин игрушек. Как можно узнавать новое о природе родного края? Качаться на качелях. Это шутка. Задавать вопросы о взрослом. Звонить в магазин игрушек. Давай дальше. Родителям. Верно, взрослые могут рассказать много интересного о природе родного края. Великолепно. Алиса, не трогай мне лицо. Это неприлично и вообще неприятно. Молодец, ты прошла карточку. Дальше. Любуйся природой. Не хрюкай, пожалуйста, ты вообще-то записываешь что-то. Любуйся природой. Включай. Прочитай текст и ответь на вопрос. Включай вот это. В солнечный день осенью на опушке елового леса собрались молодые разноцветные осинки, густо одна к другой, как будто им там в еловом лесу стало холодно, и они вышли погреться на опушку, как у нас в деревнях люди выходят на солнышко и сидят на заваленках. Пришень. Сказка о городе. Сказка о природе. Рассказ о природе. Или песня о космосе. Прочитай текст и ответь на вопрос. О чем это стихотворение? Давай, включай. О том, как хороша природа, нечасто говорит народ. Под этой синей небосвода, над этой бледной синью вод, не о закате, не о зыбе, что серебрится вдалеке. Народ беседует о рыбе, о сплаве леса по реке. Но, глядя с берега крутого на розовеющую гладь, порой одно он скажет слово. И это слово
благодать. О красоте природы говорится. Самуил Яковлевич Маршак написал письмо, стихотворение. Там подписано было. Закончи предложение. Красоту природы можно описать Рецепт пирога. в Шутка. рассказах и стихах. Ты можешь рассказы и стихи писать, Алиска. Здорово. Потрясающе. А-ля-ля-ля-ля-ля. Выбери, что тебе хочется нарисовать. Звездное небо, водоем или цветущий луг. Создай рисунок звездного неба в родном крае. Это что такое? Рассказ свой рисунок. Все желтым покрасил. Дальше. Водоем. Нарисуй водоем. Вообще объекты. А что он такой серый? Ну, раскрашивать же надо потом. Я подумала, что это. Бабочки ходят. Ой, Вау. дальше. Просто тащишься Цветущий раскрашивать. лук рисовай. Бабочки. Бамс, Позы. бабамс, бабамс, Что это? бабамс, Что это? бабамс. Это камни? Или что это? Бабочка красная. Прикольно. Не хлопайте, пожалуйста. Сфотографируй объекты природы родного края. Так, лось. Это Ой. не объект природы. Бабочка. Тик, Это кто, заяц? тик, Птичка. тик. А вот этот еще объект природы. Так, птица. Тик. Что еще? Все? Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Готово. Фотографии передают красоту природы родного края. Дальше. Плохо. Неплохо. Что такое? Тик, Ты что, 100 раз включаешь, что ли? Что? А, тик. тебе надо повторить это? Да, люблю повторять. Тик. Тирик. Тик-тик-тик-тик-тик. А что это Глафировна? Наведи камеру на цветок, чтобы снять видео. Эй. Ну все, снимаем. Снимай. Как можно запечатлеть природу родного края? Сочинить музыку, снять видео, прочитать книгу. Верно, ты можешь снять видео о природе родного края. Дальше. Великолепно. Алиса, тихо. Осторожно. Молодец, ты прошла карточку. Дальше. Алиса, ты что, больная? Сама ты такая. Не все в порядке? Нет, это ты такая. Ну все, давай дальше. Ну, все. Лиз, уже 23 часа. Давай. Расскажи о природе. Расскажи о природе. Две карточки осталось всего лишь. 2 задания, вернее. А нужно еще 5 будет сделать. Создай выставку рисунков родного края. Давай. Давай вот этим. Давай вот этим. Давай вот этим. Вот это. Давай вот этим. Вот это и вот это. Вот эти, вот эти, вот эти, вот эти, вот эти. Готово. Лиз, отойди, пожалуйста. Это, не надо.
Смотри. Создай выставку фотографий родного края, тащи в рамки любые фотографии. Вот эти. Алиска, за выставку можно деньги собирать. Давай выставку организуем настоящую. Великолепно. Забери гербарий с растениями родного края. Всем пока, и вы были на